Okay, I'm see leak right here. See, small drop out. Okay, there's a broken valve there. Let me see, I'm still check. We still try find leak. Water leak right here. Okay, let me see, I double check what's happening inside. Yeah, leak over there. Значит, мы залезли на крышу, вот на крыше, вот. Видите, тут сколько воды, да? Вот. И тут на самом деле проблема в том, что вот тут вот сломался вот этот вот гаскет. Вот. И отсюда вода переливается куда-то туда. Короче, я думаю, что там все нормально. Нужно просто заменить вот эту вот часть. И все.